Хорошенький такой, хорошенький, хорошо подсох, хороший русский настоящий. Дар... Люблю ковры в начале мая, когда весенний первый гром, как бы играясь и сверкая. Грохочет в небе голубом, Сижу за решеткой в темнице сырой. Блять, вот этот, блядь, кивер хотят купить за 80 граммов. Молодец, стихи у тебя хорошие, матерные. Ну, извините, вот честно, я так привык просто. Отвыкать надо, отвыкать, мы же несем культуру в народы Европы. Культуру мы им несем. Приходится иногда силой нести, ну что ж, а какой из тебя носитель культуры? У тебя только носитель сифилиса получится. Сифилис? Ну не знаю, трипера, я не очень разбираюсь в этом. Нет, сифилис, да, у меня был. Ну, что значит был? Был, сифилис он как Ленин. Сифилис жив, сифилис жив, сифилис будет жить. А у тебя нейросифилис или какой-то другой? Я не знаю, я все. Но нос у тебя скоро провалится. Кто? Нос у тебя, говорю, скоро провалится? Да хуй не знаю. А когда заболел и при каких обстоятельствах? Бля, девка переспал. Теперь. С русской? С русской, конечно. Ну, тогда неудивительно, что ж. Тогда, тогда все по-нашему, по-бразильски. <си> по <-бразильски>. Ну да. <си> Надо было по на бразильской я, системе <си> с ней. Вот это вот. Тогда бы сифилис не прицепился. А так что ж ты? Я сам себя вылечил, как мог. Просто сам себя. Сам себя вылечил от сифилиса. Это правильно. Это очень правильно. Все должны в России лечиться от сифилиса самостоятельно. Травки, Алан, Чумак, Кашпировский. Это правильно. <си> <си> это правильно. Ни в коем случае не применяй никакие медицинские фармакологические препараты. Только народными средствами. Понимаешь? Кушай заячий помет. Он ядреный, он проймет. Понимаешь? Я не знаю, я сделал как мог просто. Филателист. И мне помогло просто. Да, конечно, помогло. Однозначно. Даже не, сомни... не сумневайся вот сам да, подумай сам себе уколы делать. Сам себе уколы. Уколы не надо было делать, я ж тебе говорю. Только народными средствами, только народными. От говорят бывают мрут, ну а те, которые не мрут, те до старости живут. Эх, Чёрт, да ну понятно дело, что жизнь одна, понимаешь, ее больше нет. А тебе сколько лет уже? Да, мне, мне 53. 53, а да. мне плюс 6. Да ты не доживешь. Не, не доживешь. Как ты добрый, блядь, иногда. Я справедливый, справедливый я, братец, справедливый. А справедливость, она... Такова велика, великая сермяжная правда. Короче, да, бля, Варвара, такова велик, великая сермяжная правда. К ты уходишь от меня в асессуалии. Короче, человек говорил, блядь, давайте я сотку дам, евро. Ты мне сотку евро дашь? Зачем? Он говорит, блядь, покажи, блядь, мой член, бля, и... Так пошел, у тебя там и... шанкар, у тебя там шанкар, нахрена мне твоя сотка евро с твоим шанкаром? То же самое сказала. я говорю, ну, ну, все, блин, все. Б***". Так что, блядь, я не Слушай, знаю, я про что... тебя анекдот знаю. Хочешь, расскажу? Про меня не надо Че, классный анекдот? Я тебя назову э, Александром Григорьевичем. Давай. Значит, попал Александр Григорьевич в плен к немцам. Ну, потом закончилась война он возвращается и внуку рассказывает, значит, как в плену оно все было. А внук спрашивает, ну как же оно, как тебя отпустили немцы? Александр Григорьевич скажет, Ты понимаешь, внучек, они меня поймали, значит, привязали к дереву и говорят, либо мы тебя сейчас в жопу, ну, с шанкром, либо расстреляем. А внука спрашивает, ну и как, и что? Ну что, расстреляли меня, внучек, говорит, расстреляли. Понимаешь? Не, я, бля, не... Это я заметил, заметил. А покажи мне 100 евро. Хочу, никогда в жизни не видел 100 евро одной бумажкой. У тебя есть? Где-то есть, но Покажи, бля, покажи, и... честно. Я, я, я всю, весь день, всю ночь завтра. Нет, весь день завтра тебя благодарить буду. Я не знаю, искать на. Да. да поищи. Может, да это последнее не... благое дело, которое ты сможешь. Совершить на этой планете Бренной 8 утра я, Слушай, я... дружок, а, а скажи мне А ты там часом э, каких-нибудь других россиянок Не наградил э, Вот этой вот благородной болезнью Ну, как каких-нибудь Я сразу. Наградил? Нет А чего ж ты? А чего ж ты? он, блядь О! Это же аристократическая болячка Ты чего? Люди в России должны гордиться, когда болеют вот этой, можно сказать, аристократической болезнью. Награди, не стесняйся. Не стесняйся. Это нужно э, умножить и, не, и я... расширять ареалы. Я... Да. да, я сам случайно узнал просто это. Что аристократическая болезнь. Так ты не, не зажимай в себе, неси в массы. Неси в массы. И не стесняйся. Вот как ты только совокупишься, то закончится, и ты, значит, даме нашей соотечественности говори, теперь ты тоже аристократка, теперь у тебя тоже, значит, ну вот, собственно говоря, вот, да, она, она, филателистами станут люди, марки собирать будут. Да какие интересные. тут приколы? Чем больше филателистов тем больше. Да, короче, блядь. Да, и вот, я и, вот их тоже, их тоже, да, давай. У меня есть девушки, да, они все уже переболели. Да, у тебя тоже самое. Это не передается на расстоянии. Я в Белгороде, а ты в соткаешь. Такие дальние расстояния, это не передается. Это если бы я был там в Санкт-Петербурге или в Москве, тогда вероятность заболевания через чат-рулетку, конечно, была бы небольшая, но была. А в Белгороде, ну, не достанет. Не достанет. Ладно, значит, мы тебя назначим, знаешь, кем мы тебя назначим? Мы тебя, пожалуй, назначим почетной наградой. Почетной наградой Белгородского региона то отличиться в боевых действиях на СВО мы будем предоставлять тебя в качестве награды на одну ночь. Неважно, половая принадлежность не играет роли, важно э, аристократическое расширение ареала. Друзья, друзья, долучаемость до наших сборов. будласочка будь, ласочка. будь ласочка. Наталья Коваленко, ты длинная, ты уже корешками. В массу треба нас